Так, по-видимому, надо секцию начинать. Поэтому, наверное, судя по участникам этой секции, они все русскоговорящие. Но, тем не менее, если докладчики хотят выступить на английском языке, это, в принципе, можно сделать. Так что, мне кажется, надо начать... С первого доклада слово предоставляется Роману Самарьеву. Добрый день. Так, есть один технический вопрос. Дело все в том, что большинство участников сейчас находится на территории США и недоступны. И, соответственно, у нас есть видео в записи. Но технический вопрос, как запустить показ видео. Открывай свой экран просто на демонстрацию и на нем включай видео. Так, хорошо. Я думаю, что это будет нормально. Hi everyone, thank you for being here today. We're a team of former Columbia students, as well as .NET representatives. And for this presentation, we have myself, Ergeta, Alberto, Anderson, Cristina, Luis, Dev, and Mayur, as well as from .NET, we have Roman. Today, we'd like to talk to you about our research work around detecting anomalous web surveys and share some of the results and insights that we got. The problem statement of interest for us revolved around 30% of users falsely completing psychometric surveys. We wanted to research and understand how we can validate these survey responses. The implications of this research project impact various industries in which survey procedures are predominant. From our research, we found that in general, 1 out of 5 surveys contain fraudulent information. Being able to come up with a solid validation framework can help companies who rely on survey results to enhance their product or service development. Based on this problem statement, we determined 2 research questions around mass activity patterns and survey questions and explored 3 analytical approaches to identify such suspicious behavior. The output of this research is a new validation method comprised of 3 models that work together to determine survey validity. And as we further discuss, we believe that this solution introduces a more robust and enhanced method of validation with an emphasis on cost effectiveness. In this research, we work with 2 data sets. User survey responses by question, as well as their mouse path patterns throughout the survey. Given these 2 data sources and the problem statement in mind, we came up with the following research questions. How do we use user mouse activity to validate survey answers to psychometric questions? And does the level of suspicious behavior vary across different types of survey questions? The answers to these questions focused our quest of identifying a new validation framework for psychometric surveys. Based on our literature review, data exploration, and feature engineering tasks, we approached the research by using a few different techniques, but we found the following approaches to be more impactful. So let me briefly introduce you to the intuition behind all of these approaches. The first one being heuristics. Exploratory data analysis reveals some interesting insights which help us identify user behavior and also categorize them based on quantifiable results. The intuition here is to dive deeper and understand the users who have taken the survey based on their mouse activity and user responses. Since a key component to study mouse activities is to be able to simulate mouse movements in a sequential form, it led us to the following techniques, each serving a slightly different purpose. The first one is a long short-term memory neural network. To deal with the mouse movements data for each user, we needed an approach to classify the user movement based on previous movements in a sequence. In order to train our model to learn these long-term dependencies effectively, we followed the subset of RNN networks, the LSTM approach. The other approach was the hidden Markov model. We wanted to estimate the likelihood of the direction of the user movement based on their previous movements across different pages of the survey. The idea to identify the underlying user behaviors driving specific mouse movement patterns was by using a hidden Markov model. Based on all of these models that we have approached, now we will be exploring all of these methodologies individually, and Anderson will be doing that. Yeah, thanks, Agretha. Now, after creating the features which capture the characteristics of user behavior, we also will use these criteria to create a model to identify suspicious users. The first one is read time versus survey completion time, which is part of the heuristic approach. Now, based on the previous research work, we learned that that an adult on average reads about 275 words per minute. Using this as a benchmark,
we were able to calculate the review time to complete this survey for each user. Users who spend less time than the expected review time are flagged for further validation. Our analysis shows that 20% of the users falls in this category. Next, we use the responses to validate the users. We found similarities amongst the first 40 questions, which led us to group similar questions into individual topics. For instance, kind and sympathetic are grouped together as positive topic, whereas systematic and organized are grouped as positive topic number two. Now, similarity, we have negative traits as well too. The idea is to quantify how each user deviates from similar questions based on their responses. Finally, we use mouse clicks to validate the users. There are 18 pages in the survey, and we find the users who have the exact same responses for each of the questions on a particular page. So given the nature of this contradictory questions across each page, it is highly improbable that a user has the same responses. To note that 90% of the users show this behavior. So next, I want to walk you through the results. Now, the graph on the left shows the frequency distribution of user responses in terms of like standard deviation of the responses to the topics I discussed. It is also interesting to note that the majority of the users do not show much deviations on the questions we have similar readings for. However, the users which shows a deviation greater than a one are flagged for suspiciousness. The graph on the right shows us the frequency of the users who have unanswered with the same responses across different pages, ranging from 1 to 18. About 19% of the total users show this behavior. 50% of them have the same responses on one page, whereas a few users have the same responses across all 18 pages. The level of suspicion rises as we moved from left to right in this graph. So this approach is going to help us create a threshold to identify our potential red flags. Now we can use these values in other generated features. We then use the autocoder to classify our labels, which we will shed light on in the previous slide, in the next slide. So our goal was to identify suspicious users using these business rules we had created. To do that, we took 100 groups of users that represents the sets and train an autoencoder algorithm. The idea behind the autoencoder is to compress data, then try to rebuild back again using neural networks. During the reconstruction part, a loss metric is used to determine a threshold that says whether an observation is suspicious or not. With that threshold, we create our labels. So here's an example of how some of these features compare between the current validation method and our encoder. The top graph shows the percentage of movements to the right done by the user. And the bottom one shows the percentage of no movements in the y-axis per user. The green points are observations that are classified invalid, and the blue ones are the non-valid ones. As you can see from the graph, our model was able to cluster the valid ones into smaller clusters and then identify the rest as non-valid, which, as you can see, is much more spread out. And again, this is just two features from the 60 features we use to train our model. Then, using these labels, we combine our findings with a more complex model to capture the suspicious behaviors on the mouse movements. RNNs are ideal for sequential tasks, such as ours. Between simple RNNs and LSEMs, we chose to employ an LSEM because of the robustness against the vanishing gradient problem. We drafted a two-pronged approach. In the first part, we trained what is simply known as a language model to predict the next movement by user. The second one was our classifier, which used the weights from the first model. To optimize the first model, we used back propagation to time and stochastic gradient descent. Now, all user movements were concentrated together separately by a special token, which the model learned over time. This process involved training the first model on a frozen layer and for the first model, and then utilize discriminative learning rate to train the entire unfrozen model. Here you can see our results.
a language model which predicted the next movement was able to do so with close to 64% accuracy. This transferred over well to the classification model, which was able to predict the autoencoder with close to 90% accuracy. Although the LSA results are strong enough to be relied upon individually, we believe it is best combined with other approaches. So before we kind of dive into HMM or hidden Markov model, let's discuss the feature engineering that we conducted. We noticed the user coordinates introduced noise. In order to reduce that noise, the signal ratio, we converted the coordinates into cardinal directions. In total, we created 9 directions, north, east, west, south, northeast, and so on, in noble widths. And we noticed that the design of the survey varied by page, and we used a pattern. So we were able to reduce it by page, so that the data collection varied per user to compare users against on a consistent basis. We limited the average to the first 200 users, to the first 200 sequences. On the right is an example of the final data. We trained the HMM using the Baum-Wurth algorithm to estimate the transition matrix, SID distribution, and output distribution. We trained the algorithm to recognize patterns in each page and apply a forward algorithm to calculate the aggregation log probability of each user sequence per page. A low log probability is interpreted as having less likely occurrence. And we scale these observations and apply the last relation force to identify those suspicious users. Out of the 66 users, 11% or 7 were labeled as suspicious. Now we're going to pass it on to Mayur to walk you through the summarized results. Thanks, Anderson. So to wrap it all together, as we mentioned before, we generated 3 validation approaches that together can determine whether or not a user is correctly filling out the survey. The first, the heuristics approach, it focuses on business rules that we generated from exploratory data analysis. Each user can be flagged for a total of 3 times based on whether he or she answered with the same score across one entire page, on whether he or she took the survey too quickly, or his or her topic score being higher than a threshold value. In order to identify our suspicious users based on these 3 features, we assign an aggregated flag score to each user. The value of the flag score ranges from 0 to 1, where 0 indicates that the user passed in all of our 3 rules, and a value greater than 0 means that the user appears as an anomaly in at least one of those rules, which suggests that the user should be flagged for further studies. For our analysis, we decided to select a flag score greater than 0 to determine the false completion of surveys, consequently identifying 40% of the users to be suspicious. It is important to highlight how selecting a flag score is arbitrary to the survey creators and can be changed at any moment with respect to the survey design. Moving on, our LSTM approach used the generated labels from the autoencoder. It was developed so that first it would predict the next movement that a user would make, and then the last layer was substituted with a classifier to determine the suspicious behavior. Our LSTM model produced accuracy close to 90% on predicting whether a user survey response is valid or invalid, and classified 11% of those users having some sort of suspicious behavior. Finally, our HMM model utilized a probabilistic approach based on each user's mouse movement. Overall, users received 2 scores, one for each of the page and one that is an overall score. And these scores are then fed to the isolation forest algorithm to identify the suspicious behavior of the users. It is important to highlight that only 9% of the users met the defined criteria we assigned to proceed with the further analysis. At the end of the process, the algorithm identifies that 11% of the users are suspicious. We believe that at the end of the day, these 3 models complement each other as when taken singularly, but they have individual limitations. The heuristic model is only good as the business rules generated by the exploratory data analysis and the common sense of the creator.
Alone, this is not a good metric to catch mouse tracking movements, as it simply does not account for them. Finally, it needs to be tailored to specific surveys, as different survey designs will affect the way that people could reply to the topic modeling side of it. For the LSTM, while it is able to produce very strong results with high accuracy and a fairly quick runtime, the results are limited to the accuracy of the autoencoder itself. It is also important to highlight that the autoencoder was only trained with 19% of the handpicked users. And limitations of HMM. The accuracy of HMM is dependent on the validity of the assumptions and the quality of the data that we have. HMM in our case makes plenty of assumptions, such as the captured data doesn't distinguish when users are using their mouse to complete the survey versus browsing the internet. The model was trained only on the first 200 sequential observations, while some users had more than 15,000 observations. Using an analogy, we are assuming that we can predict whether someone will win a 100 meter race or only by only seeing the first 10 meters. Another big assumption is that the page labels were feature engineered using the coordinates of the next button on each page. While we are confident of this feature, there is still a pretty good chance that it may not truly reflect when the user page changes. Our research has shown that there is a clear gap in existing research with regards to paid surveys, responder behavior, and response validation. While advanced analytics on mouse tracking technology is becoming a bigger part of research when looking at online surveys, there is a lack of standardized, well-validated methods for measuring engagement. Therefore, this solution is a starting point to bridge the current gap in research methods when it comes to validating online survey responses. Although the exact cost-benefit analysis would still need to be done to determine the team's cost of implementation versus the ultimate benefits of the approach and how it can save the business money, we can confidently say that this solution will result in a more cost-effective data collection method for Dotin. For every dollar the company spends on survey responses, the company will receive better quality data that will ultimately contribute to its main AI engine. We will able to filter out users suspected to be dishonest or inconsistent in their responses. And finally, improved data quality. We believe that the improved data collection method will further help improve the results of the individual validation models as well as the overall hybrid model. So thank you for your time, and we are happy to win. Спасибо за внимание. На этом, собственно, наш доклад закончен. Роман, время практически вышло, но один вопрос можно задать. Есть желающие задать вопрос? Yes, one question. One question with concerns. It's the validation systems. The validation system is, I understand that it's something like detector of lie. Yes, but you use machine learning techniques, but it's necessary to know true labels. To use machine learning techniques. Yes, but how do you know where you take true labels? What is the source of true labels at your in your? Yeah, I got the question. So the primary approach is to add something like validation questions. So we have this way with some. Validation. Yeah, validation questions means that the author of the survey can add some questions. Questions like, for example, if you can read here the three number, so type three or something like this one in the simplest way. So, and after that, what we can do, you can calculate number of correct answers on those validation questions. And here it was mentioned that it's a heuristic approach. Mm-hmm. Because in most cases, if you have something like a psychology test, there are some mutual validating questions.
So if you're answering something in one case, it might be formulated by other words in some other, and but the result must be very similar. Yes. Я думаю, на этом надо кончить, потому okay. что время истекло. Так, да, там между собой разберетесь. Хорошо. Таким образом, мы переходим ко второму докладу. Докладчик Олег Синько. Yes. Можно по-русски, как я понял? Можно по-русски, если хотите. По-английски бессмысленно. Ну, давайте по-русски. Ну, я могу по-английски, но, по-моему, бессмысленно. Да? Нет, мы договорились, что по выбору лектор, того, кто делает доклад. Ну, ладно. У нас, конечно, присутствует тут, на самом деле. Ну, давайте. Если... В общем... Хорошо, давайте по-английски. По-английски, да-да. Novel machine learning-based approach to recommend the system. So our goal is to construct a new type of recommend the system. Recommend the system that is recommends products to a buyer, to a customer. Okay. Traditional, no, at first the traditional initial goal to study customers' preferences. Traditional technologies is the survey at the supermarkets, but it's very expensive. It's not exact, very expensive, and so some alternative methods are necessary. The possible way is using sales receipts, or in other words, the cashier checks. The cashier checks that are digital footprints of a customer in a supermarket. That is supermarket. Yes. What is initial data for our technique, for our methods? It's such tables. The columns correspond to some customer, to some cashier check, not customer, but to cashier check. And the rows are products, And one is when products exist in check, and zero is where is absent in check. At first technique, the first step, what is the initial stage of our research is the clustering. It's the clustering of such type of information. Agglomerative clustering, hierarchical clustering technique was used. We use the distances, the proximity measures between products. Between products was chi squared proximity measure, and here it is. Describe this type of proximity measure, and the standard hierarchical clusterization technique is used. We use the unweighted average, the mix of unweighted average linkage, and with the minimum with the minimal proximity between clusters, such mix of measures between of distances of proximity measures between clusters. Initial information we received this information from some of trade network, and it was about 100,000 cashier checks.
and about 6,000 products. Initially, it was 9,000, but we excluded from analysis all products that only once exist in our table. Finally, we received about 270 clusters with size of at least 5 goods. And what is interesting, this clusterization results were rather interesting because this is the example of a cluster. Сейчас все нормально? Да, все нормально. Нормально. Хорошо. It's seen from the slide that the goods inside one cluster are from the same brand, are similar by the goal, by their, no, they're similar. You know, what's they're similar. And another example of cluster is very similar to the first one. And such a result of clusterization. So clusterization was obvious that the clusterization is not random. It's very that the clusterization clusterization results was correct. But and the experts say that it's really good. That it's really good. So clusterization is good, and it was the source. So we decide to make the second step. The second step is to use clusterization results to predict, to estimate, to predict by customer preference, what to rate goods by preference for each customer, only by information that is inside the cashier check, that is existing cashier check. How we use this? Each good may be described, but it's each product is good. It's good, may be described by distances, by proximity measures to clusters. So each product is the vector. We have 270 clusters, so its dimension of this vector is the 270. This is description of a good. We have description of a good, and we have information that product really exists in Czech. So we can train, we can use machine learning technique to predict customer preference. Yes. So we tried several techniques, and the best one was the gradient boosting technique. The gradient boosting technique we received with the help of gradient boosting. We received results about 0.18 for rock oak, this area under curve, This is results. We compare these results with another very popular technique that is based in association rules. What is association's rules? It's the rule that can association rule that that can no. This is definition of association rule. Two any products may be
related by association rule. What is the? There are two types of parameters that are related to association rule. The first one, there are two goods, and that there are two goods, X good and Y good. Support for association rule is calculated only by product X, and it means only occurrence of products X among the goods. And confidence, it is another parameter. Any association rules relates to products X and Y. And what is confidence? Confidence is the fraction of cashier checks among all variety of cashier checks, which contain both product X and product Y. So is confidence. And we use such simple rule, the average by confidence that include product Y and products that product Y is predicted, it is evaluated, it's and the product X is another product that exists in check, in cashier checks. We evaluate product Y, preference for product Y by products that exist in cashier check. It's we evaluate it's by average confidence. Yes, this technique is has one drawback, because for some goods, for some products, there are no association rule at all. Approximately for 70% of all goods, for all products, there are no association rules at all. Here at the figures are results for our, we compare three methods. The first one is the blue is a technique that was developed by our development. The second technique, orange techniques, is the trivial technique, where we evaluate preference only by mean occurrence of a product among of variety of checks, of all variety of receipts. And the third one is the technique based only on association rules, the green line. It seemed that blue line is higher than green line. Blue line is somewhat slightly higher than a green line. And here we compare there are three methods. All methods evaluate preference. And we try to evaluate correlation between three measures, how they correlate between each other. It's a pair that correlation is not too high. It's about 1.06 or 1.05, not higher. So this technique evaluate preference differently, in different ways. So this is such a result. Well, we try to evaluate, we shall try to evaluate efficiency of our technique as at another data sets. I hope
I hope, but now results are such. This technique based on machine learning and clustering techniques is somewhat better, but it must be said that at initial stage for goods, they occur very with high occurrence or most popular among the most popular amongst the most popular goods, the technique that is based on association rules are better. Thank you for attention. Thank you for your report. Are any questions for the reporting? There are no questions. So I have one. Can you speak in Russian with a very brief annotation of your report? Так, разработан новый метод построения рекомендательной системы, который основан на использовании методов кластерного анализа и машинного обучения. Причем кластерный анализ используется для генерации признаков пространства на начальной стадии. Такое. Спасибо. Есть еще вопросы? Тогда переходим к следующему докладу. Есть ли докладчик Сердюков? Александр Зарегович, я ему написал, конечно, вот, но ответа пока не получил. Я не знаю, что происходит. Ну, хорошо, если появится, тогда... Ну, давайте попробуем. Да. Тогда слово предоставляется докладчику в четвертом докладе. Киселёвой Надежде Николаевне. Да, но я буду все-таки на русском языке. I'm sorry, my colleague from France, but my English will be worse than my Russian. Мое сообщение посвящено совместной разработке трех академических институтов. Это Института металлургии и материаловедения, Вычислительного центра Академии наук и Института проблем передачи информации. И эта разработка связана с созданием информационной системы для прогноза физических количественных свойств неорганических соединений с помощью методов обучения ЭВМ. Полвека назад мы начали работы по применению машинного обучения в неорганической химии и материаловедении, и за эти полвека мы прогнозировали огромное количество новых соединений. Вот я тут только даже составы привела этих соединений, это, наверное, 1/100 часть этих соединений. Так, слышно меня? Кто-то там очень весело обсуждает, наверное, мой доклад. Совместно с Вычислительным центром Академии наук мы разработали специальную информационно-аналитическую систему, которая позволяет предсказать составы соединений, тип кристаллической структуры, которая определяет физические свойства при определенных свойствах. При этом средняя точность прогнозирования, которую мы определяем, сравнивая наши результаты с появившимися позже экспериментальные данные, больше, чем 80%. С помощью этого подхода, с помощью этой системы нам удалось также оценить некоторые физические свойства. Ну, например, предсказать, является ли данное соединение жаргазонным полупроводником. Ну, это значит, оно имеет ширину запрещенной зоны больше 2 электронвольт. Или является гелевым сверхпроводником, у которого температура перехода в сверхпроводящее состояние больше 4,2 Кельвина. Это температура кипения гелия. Однако наших коллег-экспериментаторов вот такие пороговые оценки как-то
не очень интересует. Поэтому возникла задача прогнозировать вот уже такие количественные физические свойства, ну, например, температуру плавления, температуру кипения или там параметр кристаллической решетки или ширина запрещенной зоны, твердость, вязкость и так далее. И вот, вот наша команда из трех академических институтов поставила целью разработать такую систему с учетом особенностей неорганической химии и материаловедения. Ну, какие особенности нашей области? Ну, во-первых, из-за того, что все свойства химических элементов зависят от атомного номера, наблюдается очень сильная корреляция между этими свойствами. А свойства химических элементов – это наши признаки при создании обучающей выборки. Негладкие зависимости. Вот я здесь привела только зависимости, например, радиуса атома от атомного номера и энергию атомизации тоже от атомного номера. Это только для элемента. Добавляете во второй элемент, ну, например, соединение типа натрий-хлор, там получается просто Гималаи. Очень большие признаковые описания в комбинации с малым числом прецедентов. Химика накоплена, конечно, петабайты информации, но когда начинаешь прогнозировать те или иные свойства определенного класса соединения, то оказывается, что примеров-то немного. Ну, естественно, как в каждой экспериментальной области, очень много экспериментальных ошибок. Ну, такие проблемы возникают не только у нас, и существуют методы, которые позволяют частично обойти эти трудности. Ну, например, регуляризация, которая вот проблемы закоррелированности признаков описания в значительной степени позволяет обойти. У нас существует большая библиотека программ выделения важных признаков. Вот следующий доклад будет посвящен фильтрации ошибочных значений, ну, правда, для случая, если речь идет о качественных категориальных признаках. Ну, вот такого метода, который позволяет решить все эти проблемы, в общем-то, не было. Поэтому задачей нашей вот команды являлось создание вот каких-то комбинированных методов для основанных на методах обучения ЭВМ для того, чтобы решить наши задачи. Результатом вот таких разработок было создание информационной системы, которую мы назвали PERIS, параметры неорганических веществ, которая включает виртуально интегрированную систему баз данных по свойствам неорганических веществ и материалов, из которых мы черпаем информацию для обучения компьютера, подсистему машинного обучения, это подсистему поиска закономерностей, подсистему прогнозирования и также подсистему оценки качество прогнозирования. Поэтому у нас, к тому же, у нас есть база знаний, в которой вот готовые закономерности для расчетов наших пользователей помещаются, и база прогнозов, которые расширяет возможности наших баз данных, давая нашим пользователям не только уже известные значения, извлеченные из публикации, но и прогнозы физических и прочих свойств новых соединений. Ну, по поводу вот виртуально интегрированной системы наших баз данных. Она включает комплекс баз данных, разработанных в России, которые находятся на серверах Института металлургии. Это очень большая база по свойствам неорганических соединений фазы. Это более 85 тысяч соединений. База данных по свойствам химических элементов, ну, это, как я вам говорила, это признаковое описание для создания вот выборки для обучения. Комплекс баз данных по свойствам материалов для электроники, очень популярная база данных по ширине запрещенной зоны.
Это вот базы данных, российские базы данных, которые находятся на серверах Института металлургии. Поэтому, кроме этого, в нашу виртуальную интегрированную систему входит широко известная, очень хорошая японская база AtomVEOC. Она находится на серверах Института материаловедения, Национального института материаловедения в Кобе в Японии. И база данных по термическим константам веществ, разработанная Институтом высоких температур, который находится на серверах Московского университета. Ну, объем, вот, количество соединений, которые вот в этой системе баз данных, это больше 100 тысяч. Информация о больше 100 тысяч неорганических соединений. Ну, пару слов о подсистеме поиска зависимости между параметрами элементов и свойствами компонентов, в данном случае химических элементов. Я не буду очень подробно останавливаться на этой подсистеме. Скажу, что вот сейчас в эту подсистему входят разработки вычислительного центра Академии наук, разработки института проблем передачи информации и вот этот комбинированный подход, который разработан тоже в ЭЦ Академии наук. И, естественно, мы не могли обойти библиотеку питоновскую по машинному обучению, она также входит в состав программного обеспечения вот этой подсистемы поиска закономерности. Ну, буквально два слова вот по поводу этих программ. Эти программы, они как бы адаптированы традиционные программы прогноза вот, качественных целевых свойств, например, температур плавления, вот к нашим задачам прогноза физических свойств. В них вот диапазон изменения температур плавления, который есть в обучающей выборке, разбивается на маленькие интервалы с учетом точности измерения, ну, например, температур плавления. Вот. И потом с помощью различных критериев принадлежности определяется, принадлежит вот прогнозируемое соединение этой области или нет. Но особое внимание я вот попрошу обратить вот на этот метод многоуровневого обучения, который вот разработан присутствующим здесь Олегом Валентиновичем Синько и его командой, который, ну, как бы ответ, наш ответ технологии глубокого обучения. На первом этапе, вот в этой статье, например, при прогнозе температур плавления галогенидов, на первом этапе используется, формируются простые регрессии, ну, регрессоры, которые с помощью МНК рассматриваются те, которые, сочетания, которые наиболее коррелируют с выходным параметром температуры плавления. А дальше применяется метод, который... Но известны вам обучение эластичных сетей. Ну и, конечно, качество любого обучения, качество прогноза – это какие-то средства оценки точности. Ну вот я здесь привожу традиционно это среднеабсолютная ошибка, это среднеквадратичное отклонение. Ну, естественно, с помощью процедур скользящего контроля, либо полный скользящий контроль, когда выборка не очень большая, либо десятифолдовый коэффициент множественной корреляции. Вот такие мы строим традиционные диаграммы и так далее. Ну, как говорилось в годы моей давней юности, практика критерий истины. Вот я хочу показать пример использования этой системы для прогноза, для решения конкретной задачи прогноза параметра кристаллической решетки Халька-Шпинелли с различного состава. Что это за соединение? Это вот многофункциональные по свойствам соединения, которые объединяют полупроводниковые свойства и магнитные. Где они используются? Ну вот для создания долговременной магнито-оптической памяти используются в качестве сенсоров. Решались две задачки, ну, для различных комбинаций составов. Вот в первой задачке у нас было всего-то 19 примеров, и каждый вот этот элемент описывался 11 признаками. Ну, в этом случае, так как у нас есть четвертый компонент серый или селен, было 44 признака, а здесь было, так как здесь сера одна и та же, 33 признака.
Вот. Ну, вначале мы прогнозировали, будут ли вообще соединения обладать структурой Шпинелли. Вот. И вот экзаменационная оценка точности прогноза показала, ну вот на примере, мы здесь показали наиболее удачные методы, которые вот обеспечивали наилучшие оценки. Ну, когда мы использовали комбинацию обучения случайного леса и эластичной сети, то оказалось, что вот эта двухуровневая комбинация дает значительно лучшие результаты. Ну, вот это прогноз параметра кристаллической решетки. Та же самая картина наблюдалась и для другого состава. Тоже вот эта связка оказалась. Все, я кончаю. Вот, вот результаты. Ну, собственно говоря, в заключение мне хотелось сказать, что вот такая комбинация, разработанная ранее нашей системы для прогноза качественных свойств и прогноза количественных свойств, она, в общем-то, законченная такая система для конструирования новых неорганических веществ, но при этом точность прогноза достаточно велика. Все. Александр Ильич, я закончил. Вроде бы я... У меня еще 3 минуты есть. Александр Дмитриевич, микрофон включите свой, пожалуйста. Ага. Извините. Ну, спасибо за доклад. Ну, по моим часам 34 минуты. У меня часы неправильно. А, ну, значит, я... 34. Ну, тогда я, в общем-то, наверное... Ну, вообще-то в 12.40 мой доклад должен закончаться по расписанию предыдущего докладчика. Хорошо, ну, давай тогда к вопросам перейдем. Если вы... Нечего сказать, тогда... Как? Ну, здесь, наверное... Закончите все это? Да, я все, уже конец. Хорошо. Есть ли вопросы докладчику? Ну, наверное, очень специфическая область. Так, ну тогда можно я вопрос задам? Да. Ну, поскольку я немного знаю, что вы этим занимались, а с описаниями онтологии данного вопроса проблемы решили? Ну, мы как? Дело в том, что вот у нас же, Александр Ильич, была проблема, как вот с помощью ЕЛ описать то, что вот это наследование состава. Ну, вот пример, например, как вот, что здесь вот серы 4. То есть вот это наследование состава с помощью ЕЛ решить было невозможно. И вот мой коллега, которым занимается Виктор Анатольевич Дударев, вот был уперся в это. Хотя, в принципе, основу наших баз данных составляет вот такая связка. Это состав, вот, состав, тип кристаллической структуры, ну и дальше физические свойства. Но вот как описать вот этот состав, чтобы наследовался, сколько элементов у нас в определенной позиции, мы вот с помощью классического ЕЛ не могли решить. Прошу помочь, спасибо. Кто может. Ну, у меня, если время будет, я все-таки вернусь к этому вопросу. Мне самому интересно стало, просто обстоятельства были, не позволяют. Хорошо, есть ли еще вопросы? Нету? Ну, давайте тогда к следующему докладу перейдем. Ага, все. Добрый день, зовут меня Владислав Денеев, я студент 2-го курса Высшей школы экономики на программе программной инженерии. И я вам расскажу про курсовой проект, который я разрабатывал на 1-м курсе, который как раз использовал предыдущий докладчик. Называется мой проект «Расширяемая система для мультикатериального поиска выбросов данных». Как бы область использования, в принципе, поиска выбросов можно применить к чему угодно. Одни из таких вот применений – это те же вот отсеивания некорректных каких-то результатов исследований или там отлаживание приборов измерительных. Как еще один пример я привел отслеживание каких-то махинаций с банковскими операциями. Значит, существующие решения, они, как правило, представляют из себя клиентские приложения, которые нужно скачать, а в некотором случае еще даже купить. Вот. Некоторые системы могут такие вещи не поддерживать. Вот. Поэтому было принято решение разработать систему с
некоторыми, так сказать, принципами. Она будет отвечать некоторым принципам, которые перечислены здесь. Во-первых, это расширяемость, то есть возможность добавить какие-то алгоритмы как для поиска данных, так и для методов коллективного принятия решения для анализа выбросов. В этом я скажу чуть позже. Потом сделать простенький интерфейс, чтобы по факту даже каждый ребенок мог вообще пользоваться данной системой. Плюс она должна быть доступна в виде сайта, то есть в виде приложения сети интернет, чтобы работало достаточно просто и быстро. Вот. Ну и нужно еще поддерживать, конечно, импорт и экспорт данных там, в файлах CSV. Об этом тоже позже чуть-чуть упомяну. Расскажу про методы, примерно, которые использовал для одномерных. Это такие статистические критерии, которые, в принципе, я думаю, известны. Тест Грабс, правило трех сигм и так далее. Не буду все перечислять. И другие более сложные методы по типу случайных деревьев, разбиения и, допустим, той же локальной плотности для каждого объекта. Значит, для того, чтобы, так сказать, увеличить надежность какую-то данного способа поиска выбросов. Также еще присутствует в системе методы коллективного принятия решения. Пока что это такие простые, как голос большинством или среднее значение, но, в принципе, возможно встраивание каких-то намного более сложных вещей. Главное, чтобы они отвечали стандарту, который в системе задан. Об этом тоже позже скажу. Здесь представлена архитектура системы. Она, в принципе, несложная. Пользователь взаимодействует с веб-приложением, которое построено на фреймворке Blazor, написано на языке C-Sharp. Веб-приложение отправляет запросы к API, соответственно, API уже разделяет этот запрос на, так сказать, блоки, которые отправляются в микросервисы. Каждый из микросервисов отвечает за свою какую-то определенную задачу. Они разделены в две группы. Это как раз вот процедуры коллективного принятия решения и сами алгоритмы, которые ищут выбросы. Естественно, Web API сначала обращается к алгоритмам, получает от них какие-то данные, потом анализирует их, ну, прогоняет их через процедуры принятия решения и отдает пользователю как раз конечный результат. Расскажу чуть-чуть подробнее. А, на этом слайде также показано примерное время выполнения запроса, формальная. То есть сначала асинхронно направляются запросы к алгоритмам, и как только все запросы данные выполнены, API формирует новые запросы к выбранным пользователям по процедурам коллективного принятия решения. И после этого уже возвращает как раз результат работы веб-приложения. Вот. Касаемо расширяемости, хочется сказать следующее. Каждый модуль, так сказать, каждый микросервис должен поддерживать два типа запросов, чтобы быть успешно, так сказать, встроенным в данную систему. Постзапрос позволяет как раз-таки передать микросервису данные для анализа и какие-то параметры. Все это происходит в формате JSON-объекта. Вот. Возвращает он код состояния, то есть ок или что-то случилось с ним, и данные, которые он, так сказать, проанализировал. В данном случае это единички, нолики, но также это могут быть числа от нуля до единицы, которые показывают, насколько вероятно то, что число будет являться выбросом. И также каждый модуль еще содержит при себе файл конфигурации, который он возвращает при запросе GET. Там прописаны типы параметров, которые можно передать в данный модуль. Минимальное значение, максимальное их там для чисельных и значения там по умолчанию. Все это нужно в основном для поддержки, ну, для того, чтобы пользователь, который отправляет запросы в API, или чтобы веб-приложение понимало вообще, какими значениями нужно руководствоваться, какие у них пороговые и так далее. Здесь приведен пример конфигурации для API. Все модули задаются, так сказать, настройки всех модулей задаются в файле конфигурации API. Тут присутствует, ну, файл конфигурации разделен на два блока в основном. Алгоритмы, грассы и процедуры коллективного принятия решения. Но у всех у них стандартный формат настройки. Это ссылка на них, локальная или абсолютная, по которой они расположены. И также можно для веб-интерфейса задать красивое имя для отображения. Вот. Значит,
Сам обмен информацией между приложением и API происходит следующим образом. То есть подается запрос, который отображен на слайде слева. В нем, естественно, присутствует значение. Здесь, конечно, достаточно детская игрушечная, так сказать, выборка из значений, но иначе просто видимость, так сказать, ну, теряется понимание, если я буду массивы огромные приводить. Вот. Потом идет блок алгоритмов и комбинаций, соответственно. В них присутствует название алгоритма там, для внутреннего поиска той же ссылки, вес для алгоритмов, то есть можно с определенным весом учитывать алгоритмы в системах коллективного принятия решения, и какие-то параметры сугубо индивидуальные для каждого модуля. Возвращается, соответственно, ответ, респонс, и там указаны, так сказать, код ответа, все ли хорошо, сообщение какое-то дополнительное, идентификатор алгоритма и нужные данные, которые, так сказать, уже после анализа возвращаются вот либо в виде единичек и ноликов, либо в виде каких-то других вероятностей. О, примерно так выглядит интерфейс. То есть разделен на два блока алгоритмы, комбинации. Можно каждый, так сказать, добавить какие-то новые алгоритмы, комбинации. Я еще это тоже покажу на конкретном примере. Вот. Какие-то настройки добавить. И также вот в этом окошке можно вес задать для алгоритма. Ниже расположено поле ручного ввода. Ну, если какая-то там очень небольшая, может быть, выборка признаков и так далее. И также можно импортировать CSV-файл, который позже можно в этом же окне редактировать. Ниже таблица для отображения результатов работы. Также ее можно заэкспортить в CSV-файл. Вот. Здесь подробно про импорт-экспорт. То есть есть какая-то таблица, мы нажимаем «Выбирать файл», она заносится в это окно, ее там можно редактировать. Вот. Здесь я использовал таблицу как раз вот с химическими, неорганическими веществами и их некоторыми признаками. Вот. И после анализа получается вот такая таблица, которая отображается, ее как раз можно экспортить. Вот. Для работы в основном использовались средства языка C-Sharp и Python. То есть в C-Sharp для создания веб-приложения я использовал Blazor. Ну, Паш, иди сюда, порадуйся. Он парень, забыли, проделал дырку, чтобы собака была низко. Тут он говорит, видимо. Позволяет веб-приложение достаточно быстро разработать и какие-то элементы интерфейса интерактивные добавить. Bootstrap — это библиотека в основном для дизайна, какие-то решения дизайна простых, которая очень помогла, конечно, в создании приложения. Вот. Python — это в основном методы как раз анализа данных. Тот же scikit-learn предоставляет кучу алгоритмов для их поиска и выявления. Flask — библиотека для, так сказать, быстрого конструирования простых приложений, которые отвечают на и принимают HTTP-запросы. Вот. В итоге получилось приложение, которое поддерживает разные алгоритмы и позволяет их встраивать. Вот. Достаточно простеньким интерфейсом обладает, и все, что, о чем я говорил в самом начале, оно поддерживает. Вот есть ссылка на исходный код, если далее это интересно. Вот. Перед тем, как перейти к демонстрации на конкретных данных, хотел бы еще сказать, что в будущем, конечно, сейчас приложение — это достаточно такая простая версия себя, и в будущем хотелось бы как какой-то добавить, в общем, какие-то персонализированные настройки для пользователей, историю, может быть, сохранить и параметры, которые они использовали. Вот. Естественно, увеличить значительно используемые алгоритмы и там, процедуры коллективного принятия решения. Вот. Или, возможно, какие-то разработать комбинации, которые будут работать быстрее и намного надежнее. Так, перейду, собственно, к демонстрации приложения. Вот. Продемонстрирую на как раз-таки вот таблице из химических признаков. Вот она. То есть существует какое-то название данного соединения и класс. То есть первый столбец представляет из себя название соединения, затем идет столбец классификации его. Здесь всего, сейчас скажу, 11 классов. Вот. И затем идут признаки, собственно, вещества. Когда мы загрузим нашу таблицу сюда, вот, можно на нее просто посмотреть.
Я для начала выберу несколько алгоритмов, так сказать, со стандартными их значениями и поставлю, скажем, среднее значение. То есть будет использоваться local outlier factor и isolation forest. Вот. В итоге мы получим в нашей таблице значение для каждого алгоритма и их среднее значение для дальнейшего экспорта в таблицу. Я сейчас тоже покажу, как это делается. Вот. Данное поле, поскольку у нас только название, и дальше у нас идут признаки, то есть класс мы считаем, классификацию считаем тоже как признак, поскольку тогда, если будет неверная классификация, то у нас строчка будет считаться выбросом как раз-таки. Вот. Ну и отправим. Вот. Получается такая таблица. Давай сейчас сделаю так, чтобы было нагляднее видно. То есть каждый метод вернул определенную вероятность того, является ли строчка выбросом или нет, и затем посчитал среднее значение. Дальше можно заимпортировать это все в Excel. И в дальнейшем как-то сортировать для использования. Как я понимаю, ну нужны как бы... Нужно отсеять самые, так сказать, подозрительные значения, поэтому отсортируем, да, там по убыванию. И, соответственно, вот у нас, то есть, получается, что последние два столбца, они означают то, насколько... Точнее, последний столбец, он обозначает, насколько у нас число может являться выбросом в среднем. То есть, соответственно, 0,73, да, самое высокое. И вот мы можем посмотреть, что данные соединения, да, в убывании вероятности того, что они являются выбросами, можно потом подвергнуть какому-то дальнейшему ручному анализу. Вот. Ну, наверное, на этом все. Если есть какие-то вопросы или замечания, то... Еще раз спасибо. Есть ли вопросы? Вопросов нет? А, нет, есть вопрос. Александр Зарипович, ну, это по заказу вот моему сделана эта система. Владислав, вот с вашей точки зрения... Какой метод, какой критерий, вот даже для конкретной задачи прогноза двойных пировскитов, который вы показывали, наиболее эффективный, дающий наилучшую оценку? Знаете, вот из присутствующих здесь методов я бы выбрал тот же вот local outlier factor, поскольку isolation forest – это все-таки метод, который основывается на случайных разделениях, то есть там выбирается, опять же, случайный признак, потом случайно он делится на... Случайно выбирается значение, по которому идет разделение, формируется там образно 100, да, деревьев, и потом идет этот... идет дальнейший анализ, да, то каждый раз, если я даже здесь начну отправлять, для isolation forest значения будут разные, поскольку, опять же, ну, там случайно или псевдослучайно эти разделения, они дают свою толику какую-то, так сказать, неустойчивости. А тот же local outlier factor, он намного стабильнее. Он считает локальную плотность объектов. И я считаю, что вот он, скорее всего, более точно отражает решение вот той задачи. Ну, Александр Ильич, еще маленький второй вопрос. Вы сможете ли вот использовать эти методы для анализа выбросов уже не категориальных, дискретных целевых признаков, а вот непрерывных, дополнив нашу систему вот, прогноза физических свойств? Это, наверное, ваша следующая работа. Сразу скажу, что молодой человек делал это курсовую, на первом курсе вышки. Очень прекрасная работа. А вот дальше вы сможете продолжить вот для того, чтобы нам не связываться с робастными регрессионными методами? Знаете, ну, не могу сейчас ответить на этот запрос до конца, потому что не настолько я разбираюсь даже в том же анализе данных. Но при желании, я думаю, возможно. Сейчас поддерживается только вот такая система. Ну, понятно, да, да, все. Спасибо, спасибо. Mm-hmm. Хорошо, еще есть вопросы? Нет, тогда у меня вопрос. Докладчик по шестому докладу Молодченков есть или нет? Опять, к сожалению, значит, я ему тоже писал, и он ответил, ну, не очень, конечно, все здорово, что какое-то совещание, что он постарается успеть, но вот если он не подключился, то, видимо,
На сессии его не будет. Хорошо. Ну, у меня просто как председателя секции такой вопрос к администратору есть. Поскольку у меня, я не вижу всех участников секции, несколько перечисленных, у меня 22, а на самом деле у меня, я вижу, у кого микрофоны включены, их значительно меньше. То есть у нас были постоянные шумы, чьи-то разговоры, и совершенно непонятно, как таких людей отключать. Если это можно, то чтобы заняться. К сожалению, да. Значит, здесь дело вот в чем. Права организатора сейчас у Сычева. Вот, он сейчас там тоже сейчас сильно занят. Я не мог отключить от себя микрофон. Понятно. Да, один был отключен, но в процессе, видимо, человек осознал, что он является источником шума. И ближе к концу отключился. Ну, давайте просто сейчас всем, кто нас слышит, вы, пожалуйста, коллеги, давайте будем наши микрофоны отключать во время доклада. Если задаете вопрос, тогда будем включать обратно, потому что это сильно очень мешает. Ну, тогда я думаю, что секцию можно закрыть, и если авторы несостоявшихся докладов появятся, ну, уже я думаю, что комитет... Ну, попробуем утрясти, да, может быть, перенести, если получится, я написал. Вот, так, ну, следующая сессия, значит, у нас по расписанию начинается в 2 часа. Это цифровые платформы и информационные системы. Значит, коллеги, всех приглашаю на сессию. Хорошо, ладно, до свидания всем.